В общем, мучился экспериментами, даже перерезал эту зеленую трубку, нагрел там, надел заново, звук все равно присутствовал. То есть, когда я снимаю вот эту фигню, звук проявляется. Вставляю, что-то прикладываю снизу, все, звук пропадает. Также рециркуляция, все работает, все, заслонка закрывается, как положено. Выключаю ее, открывается, звука нет. Думал, самой в этой трубке проблема, то есть в этой штуке. Снял ее тоже, звук все равно присутствовал. Вот так я этим заткнул, так сказать, отверстие. Сейчас работает. В чем причина, не знаю. То ли сзади не прилегает, как положено, то ли что, не знаю. Если есть какие-нибудь мысли, буду рад послушать. Всем спасибо за внимание.